решил, чтобы получать хорошие оценки, научиться читать. Получать знания, все о чем новом думать. Например, окружающий мир, математика, русский и многое другое. Много научиться и читать. Я ожидаю от школы хороших оценок, хорошие знания. Чтобы не было сложно. Чтобы я тут научилась читать и заниматься. Чтобы у меня все получалось в жизни. Получать умения и быть умным, чтобы учиться. И получать хорошие оценки. И изучать буквы. Очень хорошо работать. Я пришла в школу, чтобы знать математику. Набивать руку, чтобы она была крепкая, чтобы не дрожала, чтобы хорошо писала. Чтобы я со всем справлялся и чтобы мне здесь все нравилось. Не быть двоечниками, а чтобы мы были хорошими людьми, умными были. Я пришла в школу, чтобы учиться. Я пришел в школу, чтобы получать большие оценки. Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий. И бегут по теплым лужам босоногие девчонки. И уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. С голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит моя память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю. Доброе утро всем, кто пришел сегодня к нашей любимой школе. Отпылало лето жарким зноем, позади счастливейшие дни. И опять, как прежде, мы с тобою в утро ранней осени пришли. С трепетным волнением мы встречаем этот день любимый сентября. Школьный год отсчет вновь начинает, и фанфары в честь его звучат. Для кого-то самый-самый первый, и они волнуются вдвойне. Дорогие малыши, знаем, вы готовились. Рассказать свои стихи вы уже настроились.
Кто сегодня рано встал, в школу быстро побежал? Ну, конечно, это я, а со мной моя семья. У меня сегодня праздник, не бывало лучше дня, потому что первоклассницей называют все меня. Здравствуй, здравствуй, наша школа! Мы теперь ученики. Есть у нас тетрадь, пеналы, ранцы, ручки, дневники. Мы приветствуем всех вас. Посмотрите вы на нас. Мы стояли, долго ждали и обдумывали речь. Мы дошкольниками были, посещали детский сад. Буквы все мы изучили, и считать мы можем до ста. Поднимать мы будем руки, без запинки отвечать, смело грыть гранит науки и пятерки получать. Будем спортом заниматься, чтобы часто не болеть, чтоб учительнице нашей не пришлось за нас краснеть. Улыбнитесь, папа, мама, не волнуйтесь вы за нас, ведь учились сами в школе, вспомните свой первый класс. В нашей школе честь учиться, знать все они вокруг, здесь знакомые все лица, папы, мамы, дед и внук. Скоро песенка зальется, школьный радостный звонок, и торжественно начнется самый первый наш урок. Я думаю, аплодисменты сейчас взорвут весь Московский. Спасибо вам огромное. И вот наступает торжественный миг. Минуту внимания, замри, ученик. Сейчас он раздастся, ваш первый звонок, и вас пригласит на первый урок. Право дать первый звонок предоставляется выпускнику 11 Б-класса Мерзликину Александру и первокласснице Котлеровой Ольге. Звонок прозвенел, и наша школа гостеприимно, как всегда, открывает двери своим любимым учащимся и педагогам. Лето промчалось, нам его не вернуть, и зазвенел звонок веселый. Он как клубок волшебный пустится в путь и позовет с собой в школу. И пойдем мы за ним в 30-е царство, мир, где правит упорство и труд. Это наши ребята, теперь государство, здесь нас любят и ценят и ждут. Давай, давай, за учебу возьмемся вперед, вперед, будет трудно не раз. И знай, знай, жизнь упрямая дама, а мы упрямим тысячу раз. Меня пугает, что я не смогу сделать какое-нибудь задание. Я боюсь, что в школе ни с кем не подружусь. Плохих контрольных. А я ничего не боюсь. У меня только двойки. То, что я не понимаю прописные буквы. Нету. Нету. Меня пугают плохие оценки, сильно плохие. У меня двойки. Нет. У меня двойки. Меня ничего не пугает. Меня пугает, я боюсь получить двойку. Ой. Зато мы боимся вместе двойку. Меня ничего не пугает. А я боюсь шума и не найти друзей. Плохие двойки. Получить плохую оценку по письму. А я ничего не боюсь в школе. Учителю доски и твои.
Родная парта, стул, тетрадь. Английский, русский, рисование. Смогли вы много рассказать. Мы с вами пели и читали. Играя, вы учили нас. Спасибо, школа дорогая. Ведь все науки — это класс. Школа, школа. До рок-н-ролла все дарит любимая.
wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I walk in like a timepiece. I go straight to VIP. I never pay for my drinks. My entourage behind me. My life's a movie, Tom. So bless me, baby, yeah. And even if they try to, they can't do it like I do. I thank God every day. Thank God that I woke up feeling this way. And I can't help loving myself. And I don't need nobody else. No, baby. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. Чтобы мне папа с мамой купили на день рождения велик новый. А я мечтаю стать ветеринаром. Я мечтаю прокатиться на квадроцикле. Поехать на море. Я мечтаю, чтобы мультик стал реалью. Я мечтаю получать хорошие оценки. Пойти в поход. Я мечтаю собаки. Я мечтаю носухи. Чтобы у меня был котенок маленький. Шотландской породы. Чтоб Дед Мороз мне подарил на Новый год алмазный меч из Майнкрафта. Или ящерку. И черепашку. А я мечтаю, чтобы у меня был щеночек. Мы с мамой еще не решили собаку, котенка. А хомячка мама не любит. Я мечтаю стать богатым. Стать строителем. А я мечтаю, чтобы я стал футболистом. Директором, как своя мама. Чтобы мы поехали в аквапарк. Мне и моему братику младшему купили маленького щенка. 3D-ручку. Большую куклу, чтоб можно было делать в прическе. Мы мечтаем, чтобы у нас была богатая семья. Я мечтаю быть милиционером. Быть официанткой. Я мечтаю стать котенком. Я мечтаю поехать на другой край земли. Я хотел стать футболистом. Дорогие мои дети, милые и любознательные первоклассники, вы стали учениками. Впереди у вас 11 лет школьной жизни. Пусть этот путь станет для вас счастливым. Желаю вам найти преданных, надежных и верных друзей. Пусть ваши родители восхищаются и гордятся вами. Новых открытий вам, успехов и событий.